Всем здрасте. Решил снять небольшой обзорчик сварочного аппарата. Привезли мне знакомые люди, купили сегодня в магазине. Захотели попробовать, что он из себя представляет. Фирма называется Weldmaster. Честно не знаю, что за фирма такая. Первый раз я вижу. Взяли они его спонтанно, скажем так, из-за цены. Цена этого аппарата 4000 рублей с копейками. Что заманчиво, диапазон тока 240 ампер. Написано, работает от 140 вольт, электрод до 5 миллиметров. Ну, попробовал я варить, попробовал троечкой. Вот, в принципе, варит хорошо. Ну, скажу я так, братья китайцы, наверное, чуть-чуть обдурили нас со шкалой. На 115 амперах аппарат варит тройкой, примерно так, как мой чешский, ну, на 85 амперах. Четверку тоже тянет, ну, на самом пределе больше 200 ампер. Вот, в принципе, его самый, можно сказать, большой недостаток. Цена, конечно, приемлемая, 4000 рублей. Я буквально зашел в другой магазин сегодня, посмотрел цены, ну, меньше, чем за 6,5 ничего нету на 160 ампер. Ну, что скажу, стандартные провода мягкие, хорошие, ну, это пока. Правда, не радует длина их. Китайцы любят делать такие хорошенькие, ну, метра 2, наверное. Ну, соответственно, тренировочное масло учебное. Так, ненадолго, если долго пользоваться. Ремешок такой симпатичный, мне понравилось. Тут здесь пастырь, быстросъем. Правда, не знаю, для чего он. Стяжками все закреплено, я не стал снимать их. Вот. Вот его коробка. Значит, диапазон рабочего напряжения от 140 до 240 вольт. Частота тока 50 Гц. Толщина электрода 1,6, 5 миллиметров. Короче, ну такое самое необходимое написано. Вот. Еще раз говорю, что за фирма, не знаю. Сейчас залезу в интернет, посмотрю, самому интересно. Я такой, в принципе, ни разу не видел. В комплекте такая козлячья щетка. Таких десяток уже, наверное, не собирался. И вот такая вот маска, трансформер, конструктор Саберисан. Вот. Ну, в общем, вот такой. Человек его купит для того, чтобы самому там дома подварить по мелочи, он устал, то меня просить постоянно, то где-то аппарат сварочный искать. Для дома, для каких-то хозработ, для неквалифицированных сварки, так скажем, за эти деньги достойный, в принципе, аппарат. Год гарантии на него. Как будет работать, конечно, время покажет. Ну, вот все. Всем до свидания.